Вітаю, шановні друзі в ефірі програма Гаряча лінія. Я Катерина Тригубова і я вітаю нашого гостя, заступник начальника відділу ресурсного забезпечення управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області, підполковник внутрішньої служби В'ячеслав Ігорович Самарець. Вітаю вас! В нашій студії! Говорити ми будемо сьогодні про організацію комунально-побутового забезпечення засуджених в установах покарань Миколаївської області. Вячеслав Игоревич, давайте начнем с видов учреждений, которые находятся в нашей области. Их достаточно много и их несколько видов. Соответственно, обеспечение также это разное для колоний, для изолятора временного содержания и для других учреждений, которые находятся в нашей области. Еще раз добрый вечер, уважаемые телезрители. Ну, если брать этот вопрос в части именно моей службы, как ресурсного обеспечения, то разница проходит только лишь в том, что есть колонии общего режима, и, например, у нас есть исправительный центр и следственный изолятор. Все остальное, различные режимы, никак не отражаются на службе ресурсного обеспечения, и все осужденные, которые находятся в этих учреждениях, получают в равной степени все поровну никого не ущемляя. То есть всех надо кормить, всем должно быть Совершенно тепло верно, да. и достойные человеческие условия для того, чтобы можно было это время потратить на мысли о своем исправлении, да, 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 и о том, как жить дальше. Вот по обеспечению. То есть сейчас, конечно, в нашей стране обстановка экономическая, ну, скажем так, сложная. Для того, чтобы обеспечить нормально тем же питанием, да, большое количество людей, которые постоянно находятся в одном и том же месте, нужно прилагать усилия. Давайте вот поговорим о питании, да, потому что без питания человек не может нормально существовать, осуществлять какой-то вид деятельности, а люди, которые находятся за, скажем так, за колючей проволокой, они еще и работают, да, поэтому их нужно хорошо кормить, во всяком случае, в рамках того, чтобы они не выживали, а жили. Вот как с питанием? Я могу начать этот разговор с того, что мы начали подготовку, так сказать, к нашему зимнему периоду еще с того, что в летнее время начали проводить процедуры открытых торгов по закупке овощной группы и картошки для наших учреждений области, чтобы обеспечить их питание на протяжении 10 месяцев. Это как требует наши законодательные требования есть. Тогда было у нас в четырех учреждениях объявили были тендеры, и на основании тендеров у нас была довольно таки скажем так, для нашего региона достигнута цена, например, по закупке картошки у нас была рубль 52 за килограмм цена картошки. Мы все ходим на рынок, мы видим какие цены, то есть ну, реально дешевые цены. И благодаря этому тендеру смогли сэкономить бюджетные деньги направить их на приобретение дополнительных видов питания, которые ранее мы закупали за э, властные кошты, скажем так, учреждений, и ну, разнообразить группу именно питания. И на сегодняшний день, вот, например, у меня есть цифры такие, что по продуктам питания, по картошке наши э, учреждения обеспечены на 307 дней, то есть практически на целый год. Картошка, свежая, есть в кормах наших учреждений. Там по капусте тоже 250 дней. Буряка, морковка, лук, тоже 250 дней. У нас и соление имеется, в том числе соление не просто как вот мы в нашем понимании, там в бочках, все такое. Мы делаем и консервацию. У нас помидоры, огурцы в консервированных банках находятся. И это тоже... закупается или в каких-то учреждениях есть предприятия, допустим, которые могут этим заниматься? Мы работаем, знаете, как в наше время надо выживать по-разному. Поэтому, у кого есть возможность и есть средства, мы закупаем. И а... люди, которые умеют это делать да. или но хотя бы но могут В то же самое время у нас да? учреждения, да, у нас есть mm -hmm. специалисты, которые могут организовывают эту работу и мы делаем сами консервируем солим эти овощную группу и практически обеспечиваем стабильное качественное питание на протяжении всего года овощи это хорошо а с мясными продуктами как да. потому что белковая пища она тоже очень важна для человеческого да. организма ну, здесь можно сказать что нам в большей части помогает центральный аппарат департамент, который нам обеспечивает стабильную подачу нам продуктов питания по централизованным закупкам. У нас поставляется и мясо, и рыба. Это основные виды продукты. На сегодняшний день практически у нас месячный запас продуктов как по мясу, так и по рыбе. Кроме того, у нас в каждом учреждении имеется еще подсобное хозяйство, где выращивают и свиней, и коров. И там козы. То есть, имеется э, также с, э, с этого подсобного хозяйства, в случае, если, не дай бог, какие-то срывы, то учреждение всегда может обеспечить э, надлежащее питание для осужденных. Люди, которые находятся в местах лишения свободы, в большинстве своем это нездоровые люди. У достаточного количества людей, которые находятся там, хронические заболевания, которые не являются какими-то спортивными, да, но они постоянно присутствуют в жизни этого человека. Естественно, у некоторых есть такие заболевания, которые требуют определенной диеты, определенного питания. Выдерживается ли это в учреждениях нашей области? Есть ли возможность так кормить человека, который в этом нуждается? Ну, я скажу, даже не просто выдерживается, у нас есть определенные требования, которые мы обязаны это делать, и у нас есть нормы питания по каждому виду разнообразные, и в том числе различное диетическое питание. И в данном случае здесь уже идет, ну, если брать уже, как бы, знаете, как бы узко, вот как по месту в учреждении, на основании приказа начальника учреждения, исходя из рапорта начальника медицинской службы, который в медицинской части проверяет состояние здоровья осужденного, и если определяется у него заболевание какое-то, то приказ и данного осужденного переводят на определенную диетическую группу питания. И там уже дополнительно есть Отдельно готовится, питание готовится совершенно отдельно, и отдельное меню раскладка идет. И из таких дополнительных продуктов они уже получают, как масло тварина, ну mm -hmm. потом молоко, молочнокислые продукты, сыр твердый, яйца, фрукты сушеные. Ну, это как бы основные mm -hmm. группы. А кроме того, у нас есть еще, например, Снегиревская праная колония номер 5, это туберкулезная больница. Здесь более как бы узкое специализированное учреждение. И для больных на туберкулез дополнительно к этой основной группе питания, которую я вот рассказал, еще закупаются и фрукты свежие, даже цитрусовые закупаются, соки, сметана, мед, кондитерские изделия, это пряники, например. И у них питание уже, если во всех учреждениях у нас идет трехразовое питание, то в Снегировской колонии идет четырехразовое питание. То есть осужденные в этом смысле полностью обеспечиваются в зависимости от своего заболевания. Они проходят, это все стабильно. Кроме того, могу сказать, что средняя цена, стоимость питания на осужденного у нас выходит по общим направлением колониям идет где-то в районе 323 гривен на месяц питания. А вот, например, по Синеровской колонии, которую я вот поднял, это туберкулезная больница, здесь стоимость э, затрат на питание сученого достигает 80, 850 гривен. То есть довольно-таки, ну, скажем так, на одного человека, это учитывая то, что это делается котловое питание, э, все как, ну, скажем так, оптовое, Тут это довольно-таки приличная сумма. Любая колония, любое учреждение, следственный изолятор – это помещение, помещение «Я», где живут люди, где работают люди, естественно, они нуждаются в ремонте. То есть через какое-то время, правильно, как бы там, допустим, какие хорошие бы условия там не были созданы, но все-таки они требуют и обновления, и как… Какого-то какой-то такой реорганизации. Были ли проведены какие-то ремонты? Вот я помню, что на прошлой программе да, мы говорили с вами, что да. в некоторых учреждениях уже были сделаны ремонты в помещениях, таких которые на современном уровне, да, вот и комнаты свидания, и душевые современные. Что-то еще вот с того времени было сделано, вот как в плане подготовки к зиме, может быть, какие-то утепления, то, что сейчас тоже да, энергосберегающие какие-то да, проекты. Были ну, я могу сказать, что, знаете, как подготовка к зиме, это есть такая поговорка, готов сами с лета. Да, Мы да, ее да, начали да, примерно да. с лета и начали. Это вот с мая месяца да. в наших учреждениях началась подготовка к зиме, и ну, можно сказать, что на сегодняшний день учреждения области на это направление использовали. Денег, в данном случае специальные фонд, это деньги, которые заработали сами учреждения на предприятия, своих предприятиях, мастерские. Это 850 тысяч гривен. Даже на сегодняшний день это довольно-таки большие деньги. По колониям там, различные суммы. Но здесь проходили ремонты и как комнат свиданий, и общежития внутри делались. И делали ремонты теплотрасс и теплотрасс, как тепловых, так и вода, канализация, газ, электроэнергия. То есть вот эти все направления практически все делалось. В том числе и даже благоустройство в самом учреждении это делалось. Комнаты для приема родственников, когда приезжают к своим осужденным, к своим родственникам, чтобы они где, ну, так называемые комнаты ожидания. Также самое делались ремонты. Сейчас находится в стадии завершения в Николаевском следственном изоляторе комнаты э, краткосрочных свиданий. На прошлой передаче я показал фотографии, там длительное было свидание, где у нас <coughs> э, в свое время, в начале года, Николаевский следственный изолятор по комнатам длительного свидания занял было первое место в области и одно из призовых мест по Украине занял, третье место было по Украине среди следственных изоляторов. Вот сейчас э, комнаты краткосрочные свидания, Там тоже делается все в современное виде. Я надеюсь, что ваше телевидение будет присутствовать, когда будет открываться это. Ну, телезрители смогут своими глазами увидеть, как проходила работа, как, что mm -hmm. делали. А так еще могу сказать, что ну, скажем так, но ну, это общие вопросы, это то, что касается ну, вот эти вот комнаты свиданий и общежития, это то, что чисто для осужденных, mm -hmm. а для функционирования всего учреждения, ну, здесь уже, знаете, здесь уже вопрос не более такой узкий, идет уже, ну, например, энергетические объекты, которые именно для того, чтобы работать зимой. Это котельные, насосные подстанции. Здесь проведены тоже огромные работы. У нас вот, есть такие тоже несколько цифр. Ремонты 470 погонных метров внешних систем водопроводных. 503 внутренних систем водопроводных, полтора километра электропередач, линии электропередач, почти 2 километра теплости. Например, в Вальшанской колонии полтора километра полностью сделан капитальный ремонт, новые системы отопления, именно ну, зовнешняя система отопления, Там Современный утеплитель сделан, и уже даже сейчас вот у нас как и у нас в городе, так и в учреждениях начался отопительный сезон, и это ощущается, потому что тепловой режим в общежитиях, ну, ощутим, что, ну, скажем так, нормальные тепловые ну, режим предел, норма да, 18 градусов 18, выдерживается это, тепловой то, режим, да. и как бы в этом абсолютно нормально. И вот тепло и электроэнергия. Это все, что вот если что-то случается, да, зимой, какие-нибудь неблагоприятные погодные условия, да, это первое, что выходит из строя, в принципе, не <свят> только в учреждениях, но и у, у, у нас в домах, да, в жилом секторе. Насколько вообще вот подготовлены учреждения к всяким погодным условиям, которые ну, у нас в последнее время достаточно тяжелые для нашего региона mm -hmm. зимой? Снегопады, оледенение, перебои с электроэнергией. Ну, здесь у нас также в каждом учреждении создаются так называемые бригады, аварийные бригады. В этих аварийных бригадах всегда есть определенный запас различных материальных, материальный запас ремонтный. Это что касается чисто бригад. А кроме того, ну, котельные, понимаете, у нас вот есть в области есть газовые котельные, и на случай аварийных отключений, потому что мы все знаем, какая ситуация с проводным газом у нас в стране. В этом году у нас вот практически вся область, все учреждения нашей области провели работу, довольно-таки значительную работу, особенно это касается, например, Альшанской колонии, 53-й Казанковской, 93-й колонии, где обустроили новые твердотопленные котлы, которые может, теперь они могут использовать для отопления не только газ, но и уголь. И исходя из этого, ну, там более стали гибкое. То есть, если газа нет, то включаем уголь. Кроме того, если не дай бог, опять-таки, отключение света, у нас есть соответствующие генераторы, которые запас соляры и обеспечивают подачу электроэнергии для охраны. А что касается, например, приготовления пищи, мы делаем опять-таки запас альтернативных видов это mm -hmm. трава, тырса, торф это для подогрева э, пищи и еды ну, для того чтобы можно кормление было обеспечить в наших ну учреждения. вот как раз насчет альтернативных э, видов, да, вот дрова, брикеты, уголь, ну уголь, понятно, уголь можно купить, брикеты тоже закупаются, есть у нас даже в области работают заводы по производству брикетов, небольшие такие, да, э, в разных районах, а вот дрова, у нас не особо-то лесистая, собственно говоря, область, их можно, их заготавливают вот непосредственно у нас или все-таки и это вы тоже покупаете? Значит, здесь мы тоже, вы знаете, работаем в нескольких направлениях. Первое направление. Все, что можно заготовить сами, mm -hmm. мы заготавливаем сами. То есть получаем разрешение, например, ну, есть, все мы знаем, что есть вдоль дороги э, лесопосадки. Когда надо зачистить лесопосадку, мы знаем, что надо едешь по машине, лесопосадка все заросшая. Вот мы работаем, в том числе наши офицеры, прапорщики работают, помогают, э, защищают, И тем самым идет заготовка тех же дров. Плюс идет приобретение. Например, в этом году мы закупили дров, это 340 кубометров дров у нас закуплено, торфа 103 тонны, ну, тырса или щепа еще называют почти 400 кубометров, и брикеты, это первый год, когда мы закупаем тоже брикет, это 72 тонны брикет мы закупили. И все мы немножко побаивались, потому что это новый вид для нас, новый вид топлива, но мы уже, когда это все получали, проводили испытания и убедились, что это замечательные материалы, ничем не уступают углю, который мы также, собственно, закупаем. Давайте еще раз вернемся к питанию, да. В принципе, стоимость его, да, осужденные они обеспечиваются питанием бесплатно, либо же все-таки из их зарплат, если люди работают, да, если не работают, какие-то суммы изымаются, это фиксированная сумма или ее нет вообще? То есть ну, как, как вот с этим? Значит, я могу ответить на этот вопрос так, что есть определенные э, э, осужденные, которые обеспечиваются бесплатно продуктами питания. Это относятся инвалиды первой, второй группы, женщины э, беременные более 4 месяцев, э, также женщины, у которых есть дети, э, ну и они в детских домах проживают, а также э, неработающие мужчины и женщины, пенсионеры, которые достигли пенсионного возраста и не получают пенсии. Кроме этого, также осужденные, которые болеют, ну, хвори, и на открытую форму туберкулеза. Вот для них обеспечение за счет государства 100%. Бесплатно. Ну, действительно, Да, так, то есть Не все, по да, все остальные осужденные должны оплачивать то, что они получают. Те послуги, какие они получают. В данном случае это по питанию. Ну, и ценные я называл, что вместе с одного осужденного на питание, ну... Колонии общего режима это 323 гривны в месяц питания. Это довольно-таки нормальная достаточно. Вот это сумма. прямо вся сумма идет от это, осужденного. Это да? идет, когда они ну, работают на мастерских mm -hmm. либо на предприятии, они зарабатывают зарплату и идет. А вообще какая отчисление. же тогда зарплата в таком случае, если mm -hmm. с каждого берется по 300, более 300? Гривен? Ну, у нас есть в Украине минимальная заработная плата, yeah. то есть вот где-то в районе минимальной заработной платы идет. Я не, не готов mm -hmm. точно сказать. То получается, случай, но... что где-то половина ему остается, да, идет yeah. на счет, yeah. да. которым он сможет воспользоваться после выхода на на свободу, да, а вот часть идет на его же, так сказать, содержание. Питание. Да, кроме этого, судьи еще имеют право с тех денег, которые mm -hmm. они получили за плату, у них там есть еще определенные суммы, которые они могут, если их, ну, либо родственники им привозят посылки передают, там различные продукты питания, либо какие-то там, не знаю, там жизненные необходимые товары какие-то, либо приобретать те же самые товары и личной гигиены и продукты питания в магазинах, которые есть в учреждении, вот как раз за счет вот этих денег, которые они заработали. А вот, кстати, вот эти магазины, которые находятся, да, лавки там, да. которые находятся на территории учреждения, они тоже вам принадлежат или же это в системе торговли нашей? Нет, к сожалению, они принадлежат нам, и поэтому в этом направлении у нас очень еще много, mm -hmm. что нужно сделать. А как осуществляется закупка, допустим, товаров туда, то есть это какое-то финансирование из uh, государственного бюджета? Это, И вообще как вот как вот товар, товарная соседство, скажем так, вот как как из чего этот, допустим, список товаров, который должен быть, допустим, там опросы людей, которыми да, эти пользуются, числе. или же есть какие-то ну, разработки, да, какие-то регламенты по этому. Поводу. Ну, начну как бы сначала. Ага. Ну, значит, есть, конечно, ограниченные цены, которые мы не имеем права превышать ага. по основным номинальным То есть это должно быть доступно, и, да, и, да угу. совершенно верно, это должны быть доступные товары. Угу. Но в то же самое время это не говорит о том, что мы не имеем права, если какой-то из осужденных, например, заработал заработную плату, у него есть достаточная зарплата, либо родственники приняли решение и хотят перечислить деньги на его лицевой счет, mm -hmm. и чтобы он имел возможность, вот родственники нет возможности приезжать, либо посылки, но они могут перечислить на его счет деньги, а он потом с этого счета пишет заявление, прошу мне привезти такой-то, такой-то товар. И это идет приобретение, mm -hmm. выставляется в магазин, приходит в магазин и фактически расписывается в получении того товара, который он заказал. А что вот они могут заказывать? Потому что же есть ограничения, правильно? Ну, все, что не запрещено, все разрешено. А Можно что так... не запрещено? Потому что, допустим, наверное, мобильные телефоны и телевизоры ну, да, вряд ли разрешено, чтобы не, покупать ну, вот, самостоятельно. Э, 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 и вообще, чтобы ну, они телевизор были... Телевизор не является запрещенным. Ну, uh -huh. это, допустим, вообще есть какая-то, наверное, комната отдыха, там, где все э, смотрят. Или но, у каждого нет, может быть согласно свой... Согласно последних законов, как бы, практически каждый осужденный может иметь телевизор. Если это хочется. уже, да, от его финансовой возможности. Ранее государство Государство обеспечивает один телевизор на отделение. Это ну, за счет ну, идет да. государства. Далее уже, если осуждены есть у них возможность, либо если они хотят, uh -huh. вопросов нет. То здесь... есть они могут группа это, да? Да, эту... они, либо группы могут. Они могут написать заявление за счет родственников на uh -huh. время пребывания осужденного в учреждении uh -huh. с просьбой разрешить, чтобы телевизор находился uh -huh. в секции, где он... Uh -huh. Ну, потом он же его и может собрать. Конечно, потому что там придется ему определенный инвентарный номер. Он пишет заявление. Когда он освобождается, он принимает самостоятельное решение, что он хочет делать с этим телевизором. Mm -hmm. Это вот такое. Что касается еще магазинов, хотел добавить, что mm -hmm. <coughs> в каждом магазине у нас имеется так называемый стол заявка, где и, ну, скажем так, журнал, где осужденные, если они желают могут написать заявление, что прошу приобрести мне то-то, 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 записывают это, оставляю свою фамилию. И в следующий месяц, обычно, ну, если месяц уже закупка прошла, идет на следующий месяц, идет заявка, и им привозят этот товар, они имеют возможность приобрести магазин. То есть здесь, вот то, что мы говорили, любой товар, даже если они хотят, например, купить, ну, предположим, бриться не станками э, uh -huh. производства не а uh -huh. хотят Philips uh -huh. или еще что-то вопросов нет, uh -huh. все возможно был, будет, в, ваше желание, если да, у вас да, есть обеспечение. Да. А что категорически нельзя? Не заказывать, не, не передавать? Что нельзя иметь человеку, который находится ну, в местах лишения свободы, Ни ну, при каких обстоятельствах, даже если у него на это есть очень много денег. Да, ну понятное дело, что наркотики нельзя, да, да. алкогольные напитки и наркосодерж... то есть наркосодержащие алкогольные напитки нельзя. Нельзя также иметь мобильные телефоны именно в колониях строгого режима. Но это основное скажем так. Угу. Есть, конечно, там еще связанная с порнографической продукцией, угу. игральные карты. Ну, то, что может привести к да, конфликтам или нежелательному конфликтом. поведению. Совершенно верно. Ну, нежелательно, не то, что нежелательно, а запрещено также у нас это продукты питания, которые требуют термической обработки. Угу. Скоропортящиеся, да? Нет, ну как ск скоропортящиеся. Ну, есть понимание хлеб, то это как бы скорпотишь. Но если он хочет купить. Нет, вот то, что может то, испортиться, это... допустим, без хранения в холодильнике. Кстати, да, холодильники, ну, холодильники есть нас... на отделении. Конечно, обязательно. И сколько? В каждом отделении идет, в зависимости от численности осужденных отделений, идет от одного до двух холодильников, и они имеют возможность также хранить свои продукты mm -hmm. в этих холодильниках. Никто им не запрещает, они там все хранится у них, у них есть там комнаты для приготовления пищи. Mm -hmm. То есть, кроме того, что они имеют возможность трехразовое горячее питание, они еще могут сами в свободное время от этого либо чай, либо какие-то бутерброды сделать, либо еще что-то отпраздновать свой день рождения, если родственники передают какие-то торты, там, еще. Ну, это это не запрещается. То есть в принципе это практически обычная человеческая жизнь, она идет и там, где люди находятся за Завершення якогось правонарушення. Дякую за те, що ви були сьогодні у нас в нашій студії, в нашій програмі. До нових встреч! І я дуже вдячна вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з телеканалом Миколаїв. Будь ласка, будьте уважними до своїх близьких. Любіть один одного, ставтеся уважно до кожного з вашої родини. І якщо, не дай Боже, з кимось. Біда, то допоможіть йому, допоможіть повернутися до нормального щасливого життя разом зі своєю родиною. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.